Hello there everyone, welcome back to the Goalfy channel. This time we'll be doing a reaction video with Diana Ankudinova, and this time she'll be singing the song Blizzard. Without further ado, let's go ahead and listen, and I'll react to this video. Here you go guys. Are you ready? Let's go! Где-то там, за окном, ходит зима. Сеет снег, белый снег, ночью и днем. И меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть, She's in contralto. Yeah. Саваном белым вьюга, дом мой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. What a voice! Где-то там в тишине ходит февраль. Ему, как и мне, сон не найти. Где-то там, Amazing вдалеке, никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Тихо, саваном белым вьюга. Oh my gosh. Домой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзаю снова я без тебя. Wow! Amazing, amazing. I loved it. Okay guys, that was an amazing performance by Diana right there. If you want to watch the full video, please check the description below, and I have a link for the original video. Okay, for those of you who like this video, just go ahead and click the red subscribe button, the bell notification all, and then the blue thumbs up like button up there. This is the end for this session's reaction video. Till the next session, please take care of yourself, be well, stay safe out there. Bye bye for now.